Мы сначала не поняли, мы думали, что-то летит, может быть, что-то упало такое. но А потом ясно было слышно, конечно, это выстрелы. И ничего вы больше? Ну, мы не видели, И... когда вот, случилось это. И... Мы И... Не слышали мы... Да, да, начинает. парень ешел, да. И он еще живой был? Я думаю, что живой был еще, потому что девочки к нему подбежали, вот, сосед... ну, с этого дома. Они, Максим, Максим, дыши, дыши, вот, типа того говорили что-то. Максим дыши, дыши. Вот, вот то, что мы слышали. Потерпилого було доставлено до тедерської лікарні, де під час э, надання на медичної допомоги потерпілий помер. Двор був пустой. Я седьмому от подъїзду отак от десь до третього. І встретив этого персонажа неадекватному. что у него черная вот тут была, типа маска. Кирки он был. Шел себе и шел. Вот так голова опущена, чтобы лицо даже не видно было. Вот. И больше никого не было во дворе. После третьего подъезда он три дня сидел. Это Жинка Казанов. Вот, что он три дня сидел, а она говорит, я ж ну, вижу, что как бы, это не наш желез. Вот, и досиделся, короче. Двое деток у него, жена молодая, красивая.